Да, да, да. Он отвез нас на монтаж. Как People in Need помогает жителям Углегорска, мы видим, что фактически у них нет денег и нет куда их брать. мы ориентируем финансы на перезимовку. Это те люди, у которых разбили сейчас окна, хотя бы чтобы стали окна тех, у кого нету одеял, теплой одежды. Ну и возможно эти деньги могут, конечно, найду, потратить у каждого по-своему. Или какие-то чрезвычайные ситуации. Вот в этом заключается сейчас помощь. Привозили стройматериалы, стекла, шифер. Примерно здесь 5000 тысяч человек, многие выехали. Но из этих людей сейчас никто не получает пенсии, зарплаты, врачи, в садик. В школах, на шахте, милиция, никто не получает зарплату. Кушать хочу, гумитарку не дают, денег не дают. Что я буду делать? И ноги, блядь, никуда не пойду. А сколько лет вам? 69. А Боже 75. И когда вы пенсию получали последний раз? В июле месяце 14 -го года. И как вы кушаете, где вы продукты я берете? Я не беру. Убирается. Люди, да, я хочу, прошу. Делимся между собой. А военные собой. конечно помогают. Василия, ничего ничего военные не дают. Не бывает дают. Не ну надо. Можно кому дают. и Военные не дают. Гуманитарка, не дают. Не дают. Что то такое. Церковь помогает. Церковь не прислала Я Видите какая? Смотрите какая машинка маленькая и сколько людей. С этим и с А что там вам дали? Макароны, как обычно. А, ну покажи... да, а, покажите макаронки. А, так еще гречка, гречка да? Ага. Макароны и гречки. И это мне сердце. Насколько это хватит? Я вам У меня сахарный диабет, гипертония и язва. Насколько мне это хватит? Семь месяцев. месяцев уже пенсии не видел. А шахты работают, а эти... Нет, шахта не работает. Это как жить? Искали, искали, как не нашли. У меня маленький ребеночек, два года. Финансового положения у нас вообще нету ни денег, ничего работы нет, я остался без работы, жена детские получала, сейчас не получает, потому что закончились за двух лет. Знаем, что не работы, не жить, что гуманитарку дают, теми питаемся. Тогда я не даже, даже вот в больницу хожу, анализы, обследования не могу пройти, потому что у нас нет ни лаборатории, никакой УЗИ негде делать. Только в Артемовск. Артемовск дорога очень дорого. Скоро у нас есть, но нету топлива. Скоро не выезжают. А как собираетесь рожать? Где будете рожать? Ну, собираемся в Артемовске, Ну только если нанимать транспорт или своим транспортом. А денег нету. Когда, денег да? нету, да. Идите, иди, будь ласка, назад. На всех хватит. Хватит всех. Дайте кайф!